Извините, извините, больше никаких автографов, извините. Хватит фотографий в аппарации, мне нужно снимать видео. Ты меня слышишь? Бен, выключи в аппарации машину. Бен, ты где? Ладно, сделаю сам. Мозгопуки! Мозгопуки! Как стать знаменитостью? Хотели бы вы стать поп-звездой? Сегодня со мной Бриджер фон Кларксон. Бриджер, расскажите нам, как кто-то может стать поп-звездой? Давайте по порядку. Для начала вам нужен автор слов. А, понятно. И автор слов тоже может стать знаменитостью? Нет, смеешься. А, ясно, я думал. Но ты можешь написать песню сам, это очень легко. Молоко высоко, глубоко, видишь, уже написал. Молоко высоко и глубоко. Молоко высоко и глубоко. Высоко и глубоко. Молоко высоко и глубоко. Молоко. Каспийское озеро велико. Каспийское озеро велико. Эй, крошка, я знаю, что тебе нужно. Слушайте, наслаждайтесь, учите географию. Каспийское озеро. И говоря об учебе, со мной известный ученый, астроном и охотник за пришельцами, доктор Игнатий Лунсвет. Доктор, расскажите нам, пожалуйста, как вы стали знаменитым ученым? Ну, знаете, Том, самое занятное в отслеживании инопланетян и межпланетных гравитационных сил... Нет, опять это! А теперь поприветствуем нашего последнего гостя, почтальона! Всем привет, это я, ваш приветливый почтальон. Приклейте марку. Я шучу, это моя коронная фраза. А если серьезно, клейте марки на письма. Отличная коронная фраза. Для тех, кто не знает, расскажите, как вы стали знаменитостью? Ха, это забавная история. Долгие годы собаки постоянно гонялись за мной и кусали меня, когда я разносил почту. Но однажды я погнался за собаками и даже нескольких куснул. Так и прославился. Хорошие были времена. Ух ты! Захватывающе! Спасибо, что пришли, господин почтальон. Всегда рад, Том, всегда рад. Не забывайте, клейте марки. Итак, вы хотите стать знаменитостью? Если нет, ну ничего. Но если хотите, лучший способ — это заниматься любимым делом и делиться этим с миром. И вот главный вопрос. Какой знаменитостью станете вы? Расскажите мне в комментариях, ладно? И подпишитесь на канал. Молоко высоко и глубоко. Молоко высоко и глубоко. Высоко и глубоко. Молоко высоко и глубоко. Молоко. Каспийское озеро велико. Каспийское озеро велико. Yeah.